Здравствуйте, уважаемые друзья! Вы на канале Market Камин. Делаем и продаем уже 15 лет электрические камины и телевизионные тумбы. Это у нас выставочный зал при производстве. Здесь у нас все это собирается, проверяется, готовится к отправке. И здесь же я для вас снимаю эти коротенькие видео. Сегодня, как и всегда, хочу показать вам новый интересный камин. Обязательно попрошу вас поставить лайк, подписаться на канал, кто этого еще не сделал. Подписчиков мы очень любим, а еще подписчикам делаем очень серьезные скидки. Новый большой камин-бар с открывающимися дверками и с большой открытой полкой над очагом. Размеры: по низу длина 2 метра 50 сантиметров по вот этой вот подставочке, высота 93 сантиметра, сам корпус длина 2 метра и глубина по корпусу 40 сантиметров, а по вот этой вот подставке подиуму 50 сантиметров. Как обычно, под видео будет ссылка на данный камин. Если вам понравится, переходите на эту ссылочку, нажимаете кнопку «Купить», и в скором времени он окажется у вас. А еще будет ссылка на все камины из этой серии. Выбирайте. Если вдруг хотите что-то поменять, цвет, размер, пожалуйста, никаких проблем. Также под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Все мы с вами обсудим. Все ваши пожелания, хотелки и сделаем индивидуально для вас. Камин трехцветный. Основной корпус покрыт белой эмалью по шпону дуба. Видите, красивая текстура дерева. Нижний подиум основания — это у нас шпон венге, черно-коричневый. И центральная часть с открытой полкой — это тоже шпон, только покрыт черной эмалью. А также черной эмалью сделаны вот такие эффектные проставки по бокам. Цвет эмали вы можете выбрать любой по каталогу RAL. Все вы видели такой веер, где краски продаются. А также сделаем любой древесный цвет. Классический дуб, медовый дуб, темный дуб. Цветов у нас очень много, сотни образцов. Присылайте нам фотографию вашего цвета, привозите образец, присылайте этот образец с деком, и мы сделаем специально для вас наиболее подходящий цвет. В каждый свой камин мы предлагаем на выбор несколько вариантов очагов. Эти варианты смотрите по ссылочке в описании. Сейчас тут стоит очень хороший очаг, называется он Free Space 50 дюймов. 50 дюймов это в сантиметрах примерно 1,27 м. Большущий очаг, относительно недорогой, очень классный, с крупными дровишками. Да-да, это не телевизор. Если вы камин выключите, дрова никуда не денутся, просто как потухший костер. Замечательное пламя вьющееся. Есть масса настроек. Сейчас с вами немного побалуемся. Как вы заметили, меняются цвета пламени, там синеватые, зеленоватые, желто-красные, меняется скорость пламени. Вот, пошла быстро гореть, медленно гореть, яркость пламени. Так, конечно же, есть звук потрескивания поленьев. Очень неплохой звук, тихий, не нервирует, можно немножко порелаксировать. Вот этим градусником сможете задать температуру обогрева, и камин будет дуть теплым воздухом. При этом сам корпус камина не греется, все безопасно. Дверки открываются от нажатия. Нажали — отскочила. Нажали — отскочила. Довольно много места внутри. И есть большая открытая полка. Я сюда положил книжки, чтобы
черное на черном было виднее. С вас лайк, подписка, комментарий. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы. Ждем ваши проекты. Сделаем. Всего вам доброго.